Доброе утро, дорогие друзья! Вы на канале семьи Балабан. В нашей семье утро начинается с молитвы, а чуть позже мы вместе пьем кофе. Мы это я с мужем. Встаем рано, так как дети еще спят. Это время общения, планов на день. Ну, я думаю, как в каждой семье. Сегодня есть много работы. Я с утречка еду на доставки. У меня сегодня день доставок. Олег тоже на работу. Олечка в школу. Девочки в институт. Ну, как всегда. Так что начинаем день вместе. You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh. Такая хорошая погода, мягкая, не холодная. Такая хорошая, теплая осень. Вечера, конечно, бывают прохладные, но днем солнце и такая приятная осенняя погода, такая, как и должна быть. Оля со школы пришла, делаем уроки и будем убираться. Хочу сделать уборку в этой зоне у нас в гостиной. Здесь находится камин, и мы недавно его топили и забыли почистить, вернее, некогда было. Я как раз займусь им, у меня сегодня есть немножко времени. Сначала вытягиваю всю внутренность, а потом хорошо пропылесошу его и планирую вымыть и сам камин, вот камушки, и стеночку, которая выше. Буду использовать свое любимое средство. Олег заехал на обед, также Вика еще, а Олечка делает уроки. Вечером мы еще садимся за уроки, потому что задают очень много, и мы не успеваем. Немножко отвлеклась и продолжаю опять. Я думаю, что у каждой хозяюшки также, когда начинает что-то делать, то разграничивает работу на несколько этапов, потому что сразу все охватить нельзя в большой семье, когда нужно и кушать сварить, и подать, и там помочь с уроками. Поэтому я немножко отвлекалась, и вот уже продолжаю эту уборку уже чуть позже.
Вот и закончилась уборка, и день подошел к концу. Олег уже дома, попросила его подклеить плиточку, которая отстала от камина. Там в 2 местах она немножко отстала. Так как камин действующий, мы им пользуемся почти каждую неделю. Мы по пятницам зажигаем его, встречаем вместе в субботу. И, наверное, от температуры или от времени, не знаю, отпадает вот верхняя плиточка. Олег взял специальный раствор и цепляет эту плитку на него. Но она все равно спадает, нужно ее чем-то прикрепить. Мы решили ее скотчем закрепить, чтобы она, пока подсохнет, затянулась хорошо. А потом надеемся, что оно застынет и будет все нормально. Еще в другом месте там осталось, Олег пошел искать по размеру подходящую плиточку, а мы с Олечкой продолжаем делать уроки. Кто из вас имеет учеников и также учится или учился, напишите, как у вас проходила учеба. У нас получается, что все уроки нужно делать вместе. И задают очень много, так как это класс интеллект, работы очень много. Вот сразу после школы она буквально обедает и садится, делает. Потом делаю ей перерывы по 10-15 минут, а если просит больше, то и больше даю, и мы опять садимся. Планировала ее в этом году в музыкальную школу, но смотрю, что если бы она пошла, то не потянула бы, потому что программа сложноватая. Уроки сделаны, готовимся ко сну. Оля вечером купается, принимает душ, мы тоже. Котики любят ласку вечером. И Оля, конечно, уделяет им внимание. Это мальчик и девочка. Мальчика зовут Оскар, девочку Оля назвала Мелинда, но она предназначена для Алинки, поэтому Алинка ее будет уже называть, когда приедет, заберет ее. На этом буду с вами прощаться, дорогие друзья. Благодарю, что вы были с нами сегодня и досмотрели видео до конца. Желаю вам всего самого наилучшего, хорошего настроения, крепкого здоровья. Берегите себя. До встречи в следующем влоге.